Ну, давайте по-быстрому накидаю, что делать в такой ситуации острого стрессового события. Во-первых, поместить себя в безопасные условия, насколько это вам доступно. Возможно, многие уедут на дачу сегодня из города. Правда, это нужно для того, чтобы вот психологическое состояние свое уравновесить. Второе, быть на связи со своими близкими и вообще быть на связи, и позаботиться о том, чтобы у вас эти средства связи работали. Третье, непосредственно уже что делать с этим состоянием, которое сейчас очень остро ощущается. Вот эту стрессовую энергию, ее нужно выпустить из себя. Хорошо, если вы будете разговаривать с кем-то, обмениваться вот этими впечатлениями. Эту энергию нужно выходить, вот эту стрессовую энергию, куда-то из себя избыть через действие. То есть нужно прям тело подключить к переработке этого стрессового состояния, походить, погулять, погода хорошая, 7-8 градусов сегодня. Не сидите дома, дайте возможность своему организму, ну вот используйте ресурсы организма, чтобы справиться с этим состоянием, перевести эту психическую стрессовую энергию в кинетическую, двигательную. Изменится гормональный фон, и уже будет полегче. И последнее, сделайте для себя что-то приятное. Не знаю, кафе, что-то вкусное, какие-то удовольствия необходимо сегодня включить, не зацикливаться на этом состоянии, а дать себе возможность переключиться на что-то другое, более приятное, то, что вас радует, то, что доставляет вам какие-то приятные эмоции.